поднялся в гору. Ну а пока только во сне я вижу город, вокруг море чайки и стук металла. Даже без рыбы тут работы не бывает мало. Наша роба уже стоит от грязи. В первой смене по местам сказали по громкой связи. Полная курилка людей, приколы маты. На палубе кидают на рея швартовые канаты. Мы будем вкалывать, поддавая жара, потому что рыбы полная кошара. Но это не пугает нас, нам нужна работа. Если быть точнее, на ближайшие полгода. Мы забыли, что такое девушки и водка. Наша жизнь — это рыбообработка.